Друзья, 13 марта, 25 год, я на ДУФК, на Олимпийском, пришел на майданчик Днепро спортивный. Это мой друг Борис открыл этот, спор, этот майдан. Я профессионально занимаюсь толканием ядра, и поверьте, знаю, что такое спорт. Достойная площадка, свежий воздух, бесплатно. И самое главное, тут есть дух казачества, дух мужчины, дух спорта. Слава Украине! Для вас, друзья! и для спортмайданчика. Сорок на коленях. Жду не про спортивные. Всем счастья, здоровья, благополучия. Аминь. Зараховано.